Приветствую вас. Приехал к нам в работу вот такой вот Toyota Auris с неисправностью гибридной системы. Автомобиль уже диагностировали до нас, сказали, что неисправность инвертора. Но в любом случае мы делаем повторную диагностику, потому что мы, конечно, доверяем, но все равно хотим убедиться в этом сами. Жалоба от владельца то, что машина не работает как гибрид. То есть у нее вялый разгон, автомобиль плохо едет. Короче говоря, гибридная система не работает. Так, вот у нас ошибка горит P0A94 DC-DC конвертер Performance и добавочный код у нас 553 и 557. Так, один из них обозначает, что был перегрев инвертора, второй отвечает, что уже инвертор неисправный. Вот добавочные коды у нас. Теперь будем дальше диагностировать, и скорее всего придется вскрывать платы инвертора, доставать, смотреть, можем ли мы их восстановить или нет. Ну и тогда принимать решение, менять их или восстанавливать. Так, ну чтобы понять, почему это произошло, сейчас попробуем активировать помпу. Работает ли помпа? Так, помпа жужжит. Так, помпа жужжит и циркуляция есть. Так, с помпой все нормально. Короче, обратные диодики целые у транзистора. А у вас все дома? Да. А сколько у вас там? 12 штук. Короче, короткого замыкания нет. Так, ну так и есть. У нас сгорели транзисторы. Вон. Отсюда вам. Хотя правильно. Вон оттуда их видно. Очень-очень плохо. Сейчас попробуем туда добраться. Ну, в принципе, маловероятно, что мы здесь что-то сможем сделать с ним. Это нужно будет менять. Но сейчас посмотрим, либо плату менять инвертора, либо весь инвертор менять. Так, в процессе разборки сейчас нужно будет выпаивать. Блин, я только начал снимать, он лагает. Я не хочу, чтобы вы эта самая грязь у вас была, а то подписчики засмеют, скажут, что ебать. Надо будет сейчас выпаивать, добираться до транзисторов. Так, и вот момент истины. Да-да-да-да. Все предельно красиво. Так. Тищ. Получается, 3 транзистора взорвались. Вот так вот она выходит из строя. Но, к сожалению, заменить их
нет такой возможности. Поэтому придется менять полностью плату инвертора в сборе. Так, ну, в общем-то, естественно, мы этот не собирались ремонтировать, потому что здесь пересаживать эти транзисторы — это очень большой геморрой, а вместо них колхозить что-то другое тоже не имеет смысла. Тем более, ну, другой бэушный инвертор стоит не так дорого. Поэтому вот заказали инвертор, он уже модернизированный, и вот здесь буква К, здесь буква А. В общем-то, будем устанавливать теперь этот инвертор, диагностировать, смотреть, чтобы он был рабочий. Ну, естественно, протестируем, будем отдавать владельцу. Так, установили новый инвертор, вернее, не новый, а бэушный, другой. Теперь все работает. Машина уже едет, еще диагностику не делали. Сейчас еще антифриз зальем, прокачаем систему. И вот что здесь мы еще обнаружили. Забитый радиатор кондиционера. Этот угол левый по ходу движения забитый вообще наглухо. И сам по себе он не сильно чистый. Вот это постепенно приводит к перегреву, к недостаточному охлаждению инвертора и вследствие к выходу из строя вот этих ключей, которые выгорают. Автомобиль, эта неисправность произошла, владелец сказал, что слегка дал газу на вывороте. И вот автомобиль остановился, перешел в аварийный режим, вернее остановился, перешел в аварийный режим и начал двигаться с максимальной скоростью, насколько я понял, 70 км в час. Поэтому, если вы владеете электромобилем или гибридом, не надо игнорировать момент, что охлаждение им требуется не меньше, чем обычным бензиновым или дизельным двигателем. Поэтому обращайте внимание на систему охлаждения, вовремя меняйте антифриз, заливайте качественный антифриз, чтобы не было сюрпризов, как на Фордах, чтобы, ну, можете посмотреть на канале. Я показывал, как забиваются радиаторы. Поэтому следите за своими автомобилями, используйте качественные расходные материалы, и тогда автомобиль будет радовать многие года. На всякий случай уточню, что пробег на данный момент 99 073 километра. Сейчас идет процесс прокачки системы охлаждения. Зашел в Active Test и активировал водяную помпу, водяной насос инвертора. Она уже так стоит минут 5, воздух уже не выходит, уровень не падает, поэтому в принципе можно выключать. Можно выключать, и все, выключил его. Теперь можно и делать пробный заезд. Ошибок. Так, все, выходим. Ошибок нигде нету. Вернее, есть комбинация приборов у 1000. Это, как правило, связь. Потеря связи с ECM, PCM. Но это понятно, потому что у нас был снят инвертор и включали зажигание, чтобы машину выкатить. Поэтому, в принципе, можно сказать, ошибок нет. Стираем ее сейчас. Тем более, это ошибка в истории. Она не актуальная. Так, и перманентной ошибки тоже нет. Значит, здесь с батареей все отлично, все хорошо. Так, все, ну теперь контрольный тестовый заезд и выпуск автомобиля. Автомобиль едет на электротяге. Все работает, инвертор работает. Двигатель запустился. В общем-то, что хотелось в этом видео сказать, что все-таки электромобили и гибриды — это достаточно надежный транспорт, но следить за ними все равно надо. И если есть проблемы с охлаждением, то, естественно, устранять это. И не надеяться, что электромобиль не такой горячий, как двигатель внутреннего сгорания, который выделяет тепло из-за взрывов.
Здесь тепло выделяется из-за прохождения токов. Естественно, здесь нагрев идет не по всему объему, как на двигателе, да, двигатель нагревается весь, и рубашка охлаждения охлаждает цилиндры, охлаждает голову, и это достаточно большой объем. Здесь эти места гораздо меньше, они локальные, в районе транзисторов, ключей силовых, в районе там обмоток и электромотора, инвертора. В общем-то, они здесь не настолько объемные, поэтому температура здесь на порядок ниже, но локальный перегрев может быть значительный. И если будет недостаточно циркуляции охлаждающей жидкости или охлаждения ее, то может привести к выходу из строя ключей. Хорошо, что достаточно большой автомобиль, не такой редкий, и достаточно много запчастей на вторичном рынке, то можно этот вопрос решить относительно недорогим путем. Но если бы это был бы автомобиль реже встречающийся на дорогах, то, понятное дело, и ремонт вышел бы значительно дороже. А пересадить кристалл этого транзистора, ну, достаточно дорогое удовольствие. Не на каждом шагу это можно сделать, и нужно спецоборудование. Ну, либо же нужно делать какой-то там дополнительный, ставить переходник и какими-то другими транзисторами реализовывать, ну, грубо говоря, работу этих транзисторов реализовывать с помощью других транзисторов. В общем-то, вот это и все, что хотелось сказать. Если вам нравится это видео, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал, пишите комментарии. И мы, в свою очередь, будем стараться делать больше разных видео с разными автомобилями. Буду стараться не дублировать одинаковые, хотя иногда бывает, что несколько подряд видео было по Мерседесам. Сейчас у нас опять, кстати, стоит Мерседес на ремонте. Меняем сальник, меняем подшипники в нем. Но не знаю, уже смысла нету делать, потому что и так уже достаточно много этих видео выложил на канале. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Всем крепкого здоровья и не ломайтесь. Пока!